С кони по вану, Воли по Попросились на чава, Солдат Ой, удала, удала, Даже коням сена, Солдатики и овцы, Я ще ж не косила, Восемнадцата зима, И горую я сама. Что-то тут пьесняки, это просто бег. Мороже добрый был, зачем им холодец? А бывает а кот в пельне. Сорвалась получилась так, то мы работали шесть дней тут, меня знали, а были на, на ну, у нас близко, но тут паек, там у нас близко, а тут далеко, было километров три, мы садим картофель, где голова, все рады, и сказал, сорвалась атомно. А собирайтесь, будете с вечера звозить паришата. С вечера паришата звозить. Ну, пришли парисата звозить в вечер у, у базу. А коровы будете завтра везти завтра бы тебе вести. Ну, мы на завтра позвонили, а тут уже пашки в печи, сметана, молоко, знаете, вот а такие вот плачем. Никто же не знает, куда везут. Приехали в Макаровский район, село Капилон. Выходит депутат. А у них тех одна хата, две, три. Три хати. И она говорит, ну, нехай мы с бабой будем тут, а вы будете с человеком, а уже мой невестка и сын будут там уже Це клуб був, це клуб був. Бібліотека, клуб був. Да, клуб. Я тут не жила, я жила далеко, а оце клуб був, оце, а от бібліотека була, одного. а це вже розцієш, що вже 30 годик розвалений. 30 годик розвалений. у Капілові.

Треба наша вас, вагонь, але родина. Родина не заміщені мій чоловік і матка незамійний не чоловік. Угу. Полягай, бабу. Смотрите, уже бедная, уже думала, что уже она, она сухенькая уже. Ай, руки намокни. О. Смотрите, уже. Когда еще гость вот уходил, по я, по, тем, по... Здоровье, так, как корова, лось, как корова. А он чеснок, сейчас А он штабль накопала, а ногу. А то будуть гурки, а то цибуля сході уже по приморозу. А це я не бачу тієї радіації. Родила. Була радіація в 33-му році, як мене матка радила, де було мені двоє прилилась, навіть не було, то радіася. А вона їде, дитяча, а зуб немає, я не вкусю. <рисква> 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 Трошки палили, вон какие сухие. А то не приду вечером, должно закрыть, потому что будет мороз. Те, кто жил до аварии здесь, он остался работать и остался жить в своем доме. Вот это назвали самоселами. Улица Гагарина. Это я Осенью с собаками прогуливаюсь. Иду, хожу сюда. А тут орехи растут. Я набираю орехи, приношу сюда их. Тут разбиваю их, бачите? Для синиц. А синицы уже тут кормятся. Кухня. Такая дорожная кухня. Я их кормлю целую зиму у себя дома. Я там мешок орехов запасаю на зиму. Вот. И кормлю их. Станции, куда начали строить. Сразу стало легче сработать, сразу люди смогли найти работу, хорошо оплачиваемую работу. Вот это начали строить многоэтажные дома, расселять людей. Потом сделали дорогу. Вот. У меня мастерская была шикарная здесь, в нашей вот, школе. Но, но школа была новенькая. Она просуществовала ровно 10 лет. Дом, который построен на год старше моей, моей хаты. Вот эта хата. Тут жил мой товарищ, их три брата жило. Фамилия у этих товарищей Лермонтовы. Вот. Хорошая фамилия, правда? Вот. И Юра назвал своего сына Мишу. Я говорю, Юрку, а ты говорю, не будешь стесняться, что у тебя сын Михаил Юрьевич? А таланта нема. Ну да, да. Ну, такие дела. Ну, вот упало дерево, пробило крышу, все, хата, все пропало, нема уже хата. Ну, стоит это, там пламя идет, там какой-то какой дым идет. Пламя-то не видно было, а дым, а шел. Никто не придал этому значения, что это, что это, то это уже будет эпохальный э, пожар такой э, на весь мир я понимал, что надо будет уезжать рано или поздно. Еще даже надо было к 1 мая готовиться. В вот. общем, короче говоря, приехал, я тут уже сижусь, ковыряюсь, уже готовлю, коляску уложу. Думаю, а как же я буду жить? Где я буду работать? Чем я буду заниматься? Я же никуда не еду, мне, же, мне некуда ехать. Я еду в белый свет, как копеечку. Вот. Я туда положил одежки, вот. Положил себе инструмент, вещи какие то односильные. Думаю, еще же осень будет, еще же зима когда-то будет. Оставлю здесь, потом не, не вернешься. Не пустят. Вот. И собак надо же, щенков этих вывозить. Охотничьи, ценная порода. А тут как раз вот, приходят два мента, вот, сюда вот до порога. И матюгальнику этот громкоговоритель. Хозяин! А я такой глядываю, что такое? Газянь. Так, що таке? Ви, ви збираєтесь виїжджати. Дивіться, через пів години вернемся, Якщо ви не вивірите, на машину і так повеземо, вивеземо за дівчатки. Так кажу, їду, їду, довелюйтесь. Мы всех детей, которые наши собрали из Чернобыльской школы, нашей русской школы, и украинской школы, у две школы, все их на вокзал, вагоны, и отвезли их в Татарбунары, ну, это вот, Одесская область. Вот. вот туда мы там лагерь сделали, а вот там мы детей своих оставили, чем много... некоторые учителя остались там в качестве воспитателей, вот. вот. Ну, а кто? Мамы вернулись. Вернулись уже и начали думать, а как же делать как жить дальше. Надо же посмотреть на хату, надо посмотреть на школу, что делается. Вы же понимаете, что все, еще, все это еще было наше. Нам, нам еще, мы еще не, вроде как ничего не потеряли. Вот. Мы еще даже не, не, до нас не дошло, что это навеки, навсегда. Вот. Хотя уже такое чувство уже было. какой домик какой сохранился, да? Вот, вот хочет женщина сюда приехать жить, а ей не пускают, ей не дают статус самосела. Вот она, она так приедет по гостевой визе кому-нибудь, поубирают и тут, почистят, покосят траву пару дней и уехали. А домик стоит, ждет своих хозяевов. Я очень хотел в Чернобыль бежать, да, Очень да. хотел. Я другого не представлял Там москвичи приезжали, говорят, тебя в Москву заберем. Я говорю, да не хочу <laughs> ни в Москву, ни в Киев, никуда мне не надо. Я хочу жить в Чернобыле и работать тоже. Ну вот потом так и осталось. Так я и проработал 20 лет. Но ну, как вы считаете, можно жить в Чернобыле? Я говорю, конечно, что можно. То мы, чтобы прожили 30 лет. Люди, что прожили здесь, прожили питались со своего огорода. Огурцы свои ели, помидоры свои ели, цибуля, ну, картошка, все как в селе, да? По ветре гарны. Не поболели, не поболели. Я и в Чернобыле так хочу жить, я больше нигде не хочу жить.